Доброе утро всем. Bonjour à tous. Но это не доброе утро. Alors, Like, good morning, not... en russe, on dit bon matin, mais en français, ça ne se dit pas. C'est pourquoi j'ai traduit bonjour. Поэтому я желаю вам доброго утра. C'est pourquoi je vous souhaite une belle matinée. И мне бы хотелось поделиться несколькими историями, которые мне прислал мой брат в Боге. Je voudrais vous raconter quelques histoires que m'a envoyé mon frère en Dieu. И как раз это был день, когда... It was disappearance or appearance day of Gorakishore Das Babaji? День ухода Горакишора Даса Бабаджи. C'était donc le jour de la disparition de Golakishore Das Babaji И день Maharaj, явления Бхактидайта Мадхава Госвами Махараджа. ainsi que le jour d'apparition de Srila Bhaktivedanta Madhava Goswami Maharaj. И начну я с истории о том, как мы должны не подражать вайшнавам, не думая, не подражать вайшнавам. Но мы можем подражать вайшнавам, Да. делать какие-то поступки, но мы должны им не подражать. В общем, не подражать вайшнавам, давай так. Donc la première histoire explique qu'il ne faut pas imiter les Vaishnavas. Конечно, мы должны следовать их примеру, но иногда они поступают так или иначе по каким-то причинам, и ситуация, в которой они находятся, нам не подойдет. Я объясню. Bien sûr, il faut suivre leurs instructions, mais sans les imiter, et parfois les situations dans lesquelles ils se trouvent ne nous conviennent pas. Итак, один раз один брамачари, он принял прибежище у Горакишора Даса Бабаджи, принимал от него наставления, и вокруг все его начали уважать, почитать, и говорили о том, какой он аскетичный, что он знает очень много писаний, что он не привязан ни к чему. Ни к чему. Donc il y avait un brahmachari qui a commencé à prendre les instructions de Srila Golakishore Das Babaji Maharaj. Нет, просто принял прибежище. Il avait juste pris refuge de Babaji Maharaj, et après les gens autour de lui commencèrent à lui dire qu'il était renoncé, qu'il n'était attaché à rien, О том, что он знает много писаний и так далее. Et qu'il connaît très bien les écritures, etc. И, естественно, в такой ситуации очень сложно бороться со своей пратиштой, сложным эго. Naturellement, dans cette situation, il est très difficile de se battre contre le faux ego, le pratishta. Но он решил следовать по стопам Горакишора Даса Бабаджи, и он подсобирал немножечко денег. Никто об этом не знал. Он просто подсобирал деньги, построил себе баджан-кутир на берегу Ганги и хотел там жить. Mais il imita Golakishore Das Babaji Maharaj, et sans que personne ne le sache, il accumula une petite somme d'argent et se fit construire un bhajan kutir sur une rive du Gange. И он хотел там совершать свой баджан один, чтобы никто его не беспокоил. Il voulait y accomplir son bhajan seul, pour n'y être dérangé par personne. Но перед тем, как войти в этот баджан-кутир, он решил попросить благословения Горакишора Даса Бабаджи. Mais avant d'entrer dans le bhajan kutir, il voulut demander les bénédictions de Golakishore Das Babaji Maharaj. И Бабаджи ответил, что если ты войдешь в эту хижину, то майя тебя захватит еще больше. Ce à quoi Srila Golakishore Das Babaji Maharaj répondit: si tu entres dans cette hutte, Maya te prendra encore plus. И он сказал, что тебе лучше жить под деревом. Et il lui dit: il vaut mieux pour toi vivre sous un arbre pour pratiquer le bhajan. И этот брамачари, он сказал: но почему вы всегда говорили, что мы должны практиковать свой баджан в одиночку с закрытыми окнами и дверьми в нашем кутире, чтобы у нас все было закрыто и чтобы никто нас не беспокоил? Почему же я должен практиковать под деревом, где все меня будет беспокоить? Le brahmachari rétorqua: mais vous avez dit que
vous avez dit qu'il faut accomplir le bhajan dans une maison dont les fenêtres sont fermées, les volets fermés, pour que rien n'y puisse nous déranger. Alors pourquoi moi j'irais sous un arbre à un endroit où je serais dérangé par tant de choses? Горакишор Дас Бабаджи сказал, что ты ничего не понимаешь. Наш дом — это наше тело, и наши двери и окна — это наши глаза. И таким образом мы должны закрывать себя в своем теле и закрывать глаза, и чтобы нас никто не беспокоил. И абсолютно неважно, где мы находимся. Golokishore Das Babaji Maharaj lui répondit qu'il n'avait rien compris et que la maison, en fait, c'était le corps et qu'il faut donc fermer les yeux et fermer les fenêtres du corps. Pardon, les portes. Les portes du corps. Ah oui, et les portes et les fenêtres. Oui. И таким образом мы должны практиковать наш баджан внутри нас, и мы не должны зависеть от обстоятельств, которые происходят вокруг нас. То есть неважно, где мы находимся сейчас, в храме, где-то в аэропорту, где-то в каких-то гостях, на фестивале и так далее, мы всегда должны понимать, что наше тело — это наш баджан-кутир. И для того, чтобы остаться наедине с Харинамом, нам достаточно просто закрыть глаза и не обращать внимания на то, что происходит вокруг. Et nous devons donc toujours nous rappeler que notre bhajan kutir, c'est notre corps, et dans quelle situation que ce soit, j'ai des invités, enfin, si on est invité à la maison, dans un aéroport, on doit toujours Мы всегда должны понимать, что наш баджан-кутир — это наше тело, и неважно, где мы находимся, мы просто можем в любой момент закрыть глаза и повторять Харинам. И таким образом это будет и наш баджан-кутир. Oui, donc en se rappelant de cela, que notre corps c'est notre véritable bhajan kutir, nous pourrons juste fermer les yeux et nous concentrer, quelles que soient les circonstances extérieures. Это, естественно, не очень легко, чтобы ничего нас не беспокоило, но мы должны пытаться так делать. Bien sûr, ce n'est pas facile de ne pas être dérangé par l'extérieur. Но мы должны пытаться так делать. Mais nous devons nous efforcer de le faire. И этот Брамачари, он не согласился с Бабаджи Махараджем, и он просто ушел от него, вернулся в свою семью и начал жить в семейной жизни. Mais ce Brahmachari n'accepta pas, enfin il réfuta ce que lui avait dit Golokishore Das Babaji Maharaj. Il revint dans sa famille et commença à vivre comme un chef de famille. И тогда другие последователи, они спросили Бабаджи Махараджа, но почему так случилось? Ведь он же имел общение с садху. Et les autres adeptes de Golokishore Das Babaji Maharaj demandèrent mais pourquoi cela est-il arrivé, puisque ce Brahmachari s'associait avec un sadhu. Потому что считается, что если ты находишься в общении с садху, то тебя ничего не может сбить с пути твоего баджана, кроме вайшнава парадхи. Parce qu'il est considéré que si on a l'association d'un sadhu, rien ne pourra nous dévier de la voie du bhajan, à part l'offense au Vaishnava. И тогда Горакишор Дас Бабаджи объяснил, что он физически был садху, но на самом деле он не понимал, что происходит, и как, и кто этот садху, и он ничего не понимал, он просто заработал сукрити. Alors Babaji Maharaj répondit, en vérité, il ne comprenait rien, physiquement il était présent avec le sadhu, mais il ne savait pas qui il était. И он сказал, что он получил сукрити, и сейчас он будет следовать каким-то принципам, он будет совершить какой-то баджан, чтобы вокруг люди его уважали, но ничего более, он не сможет совершать баджан серьезный. Il continua, il a accumulé de la sukriti, mais il ne pourra pas avoir un bhajan sérieux
certes, il pourra le pratiquer un peu pour être reconnu, pour être respecté. Говорить будем также о нем или Нет. нет? Это просто И дальше можно объяснить другую историю, которую я читала про Гуру Кишора Даса Бабаджи Махараджа, о том, как мы должны понимать, кто такой вайшнав, как мы можем увидеть качество вайшнава. Et une autre histoire avec Srila Gaura-Kishora Das Babaji Maharaj nous permettant de comprendre qui est le véritable Vaishnava. И он объясняет о том, что всегда качества вайшнава, они скрыты. Il explique que les qualités d'un Vaishnava sont toujours dissimulées. То есть его последователи, они спросили, задали вопрос, почему мы знаем, в Писаниях есть качества вайшнавов, но почему на самом деле в этом мире вайшнавы, они не всегда проявляют все эти качества, и иногда даже кажется, что они больше привязаны к материальным вещам. А кто задал вопрос? Последователь. Я не уверена, что у него было много учеников. Donc, une fois, une des personnes qui le suivait demanda, mais d'après les Écritures, les Écritures décrivent les qualités des Vaishnavas, mais dans la vie réelle, enfin dans la vie, on voit qu'ils ne les manifestent pas forcément extérieurement. Au contraire, on peut avoir même l'impression qu'ils sont plus attachés à des objets matériels. И первое, то, что он ответил, он говорит о том, что вайшнав, он рождается в определенном месте, в определенное время, в определенной семье, и он очень дорог Кришне. La première chose que Babaji Maharaj répondit fut le Vaishnava naît dans une certaine famille, dans un certain lieu et à une certaine époque. Et il est très cher à Krishna. И так как он очень сильно любит Кришну, то Кришна всегда, можно сказать, служит вайшнаву, потому что он не знает, как его отблагодарить за его любовь. Et parce qu'il est très cher à Krishna, Krishna le sert toujours parce qu'il ne sait pas comment le remercier de son amour. И также мы знаем, что те, кто служит вайшнавам, те, кто служит тем, кто дорог Кришне, они еще больше дороги Кришне. Et nous savons que ceux qui servent les Vaishnavas, ceux qui servent ceux qui sont très chers à Krishna, sont encore plus chers au Seigneur. И поэтому в этот момент Кришна, он думает, это не моя спекуляция, это Гуру Кишора Дас Бабаджи сказал. C'est pourquoi, dit Babaji Maharaj, à ce moment, Krishna pense. Он говорит о том, что если все увидят качество вайшнавов, как много будет последователей у этого вайшнава, и тогда я должен буду абсолютно всем им служить, потому что у меня не будет выбора. Il dit, si les qualités de ce Vaishnava seront apparentes, il aura beaucoup de disciples, et cela signifie que je devrais tous les servir. И таким образом, что же я буду делать? Que ferais-je? И тогда он просто прикрывает и прячет вайшнава, чтобы не все смогли распознать, что он вайшнав. Alors, il voile les qualités du Vaishnava pour que tout le monde ne puisse pas reconnaître que c'en est un. Также сами вайшнавы, они прячут себя. D'autre part, les Vaishnavas eux-mêmes se dissimulent, on peut dire. И они пришли сюда для каких-то определенных целей, и по каким-то причинам они тоже прячут себя с одной или с другой стороны. Ils sont venus ici pour certaines raisons, et d'un côté ou d'un autre, ils sont dissimulés, voilés, cachés. Je sais pas le mot exact. И Бабаджи Махарадж, он говорит о том, что иногда такие вайшнавы, они даже принимают в себе учеников каких-то богатых материалистичных людей, они советуются с ними и так далее, чтобы все остальные видели, что они не такие уж и возвышенные. Et Gaura-Kishora Das Babaji Maharaj explique que parfois de tels Vaishnavas acceptent même comme disciples des personnes très riches pour que
pour montrer aux autres que finalement ils ne sont pas si élevés que ça. И он рассказывает одну историю о том, как он видел одного Бабаджи во Вриндаване. Et il raconte une histoire. euh, euh, donc il avait vu un Babaji à Vrindavan. И тогда абсолютно начали люди приходить к нему, и он давал им советы о том, что они могут достичь всего, если они будут поклоняться Кришне. Les gens commençaient à venir le voir et il leur donna un conseil qu'ils pourraient tout obtenir en adorant Krishna. И тогда все больше и больше людей стало приходить и спрашивать его, и тогда у него не было абсолютно времени на то, чтобы совершать его баджан. Alors il y eut de plus en plus de personnes qui venaient le voir et il avait de moins en moins de temps pour accomplir son bhajan. И тогда он договорился с одним богатым человеком в Вриндаване, что он будет ему каждый месяц выплачивать какую-то сумму. Alors il se mit d'accord avec un homme riche de Vrindavan qui lui paierait tous les mois une certaine somme. Он также построил себе кутир. Il se fit construire un kutil. И он нанял женщину, можно сказать, уборщицу, чтобы она сидела, получается, на входе у дома, чтобы все видели, что там сидит женщина. Et il employa une femme, on peut dire de ménage, enfin, qui a été placée à l'entrée pour que tout le monde puisse voir que c'est une femme qui est assise à l'entrée. И тогда, естественно, все начали думать о том, что он накапливает деньги, о том, что он очень привязан к женщинам и так далее, и люди перестали к нему ходить. Alors, les gens commencèrent à penser qu'il commence à amasser de l'argent et qu'il est attaché aux femmes, et il eut moins de visiteurs alors. Но он был настоящим вайшнавом при этом. Néanmoins, il était un véritable Vaishnava. И поэтому иногда вайшнавы, они прячут свои качества для того, чтобы защитить свой баджан, для того, чтобы защитить то, зачем они пришли сюда. C'est pourquoi les Vaishnavas cachent parfois leurs qualités pour protéger leur bhajan. И поэтому мы должны помнить о том, что иногда мы думаем, вот этот саньяси, почему у него есть, не знаю, такие часы или что-то такое небогатое, дорогое. C'est pourquoi nous devons nous rappeler de cela lorsque nous voyons, par exemple, un sannyasi qui a une belle montre ou des objets de valeur. Почему он делает то или другое действие? И мы осуждаем вайшнавов таким образом. Et lorsque nous pensons, pourquoi agit-il comme ça, pourquoi fait-il cette action, nous jugeons le Vaishnava. Но мы не знаем, кто есть кто. Mais nous ne savons pas qui est qui. И мы должны думать только о своем баджане. Et devons nous occuper que de notre propre bhajan. И таким образом мы будем защищены от критики вайшнавов. Ainsi, nous serons protégés de la critique, nous serons protégés de la tendance à critiquer les Vaishnavas. И также, чтобы защитить себя от вайшнава парадхи, нужно помнить об правильном общении. Et pour être protégé de Vaishnava Paradha, il faut toujours se rappeler de la bonne association. Потому что, находясь в обществе, где все критикуют друг друга, даже если в шутку, в любом случае, рано или поздно вы начнете тоже критиковать других людей. Parce que si l'on se trouve dans une communauté où tout le monde se critique l'un l'autre, même si c'est pour rire, tôt ou tard, nous commencerons à faire la même chose. И очень важная вещь, то, что Гауру Кишор Дас Бабаджи сказал, о том, что вайшнав, он может открыть свои качества человеку. Une autre chose très importante qu'a dit Srila Gaura Kishore Das Babaji Maharaj, c'est que un Vaishnav peut révéler ses qualités à une personne. Открыть. Не в человеке, а человеку. Oui, à une personne. Открыть качество кому-то. Ну, это не в грех, да? Авея — это проснуться, нет? Révéler, это раскрыть. Окей. Montrer ses qualités à une personne.
открыть эти качества человеку, но это не сильно просто, это нужно заслужить. Mais cela n'est pas si simple et il faut l'avoir mérité. И таким образом Гора Кишор Дас Бабаджи говорит о том, что чтобы увидеть качество вайшнавов, мы должны молиться Нитьянанде и Гауранге. Et il dit, Gorakshor Das Babaji Maharaj dit, que pour voir les qualités d'un Vaishnava, il faut prier Nityananda et Gauranga. И по их милости тогда мы сможем увидеть настоящее качество вайшнавов, которые рядом. Et par leur miséricorde, nous pourrons voir les véritables qualités des Vaishnavas autour de nous. И он говорит о том, что Кришнадас Кавирадж Госвами в Чайтанья Чаритамрите очень интересно описывает эту вещь. Il dit également que dans le Chaitanya Charitamrita, Srila Krishnadas Kaviraj Goswami décrit une chose très intéressante. И он говорит о том, что для того, чтобы увидеть качество вайшнавов, мы должны молиться Гуру и Гауранге, мы должны молиться Нитьянанде и Гауранге, но для того, чтобы увидеть Нитьянанду и Гаурангу, мы должны молиться вайшнавам. Il dit que pour voir les qualités d'un Vaishnava, nous devons prier Nityananda et Gauranga. Mais pour pouvoir voir Nityananda et Gauranga, nous devons prier les Vaishnavas. Поэтому это бесконечный, в принципе, процесс, и ничего не понятно. C'est pourquoi ce principe et ce processus sont sans fin et on n'y comprend rien. И поэтому я думаю, что нам нужно просто служить вайшнавам, просто молиться Гуру и Гауранге, и рано или поздно то ли те, то ли иные, они прольют на нас милость. C'est pourquoi je pense qu'il faut prier et Guru Gauranga et les Vaishnavas, et tôt ou tard, les uns ou les autres déverseront leur miséricorde sur nous. И в один день мы как раз и сможем увидеть эти качества вайшнавов. Et un jour, nous pourrons voir ces qualités des И Vaishnavas. если мы сможем увидеть эти качества, тогда мы можем перенять эти качества. Si nous les verrons, si nous arrivons à les voir, nous pourrons les recevoir. Гуру Прамананда. Allez.